Дорогие друзья, добрый день! Приветствую вас на канале агентства недвижимости Pride Pro. Меня зовут Ирина, и сегодня у нас на обзоре большая 44 квадратных метра однокомнатная квартира с чудесным видом на море в самом прекрасном ЖК этого города, резиденция Высокий берег. Квартира сейчас находится в процессе обустройства, ремонт здесь закончен. Сейчас в процессе изготовления кухонная мебель. Прямо сейчас за дверью стоит обмерщик, который будет создавать вот здесь, в этом пространстве, шкаф для хранения одежды, гардероб с раздвижными дверцами, то есть здесь появится шкаф. И сейчас расскажу вам о расположении комнат. Прямо у нас кухня, налево санузел совмещенный и прямо большая комната. Начнем мы по традиции с прихожей. На полу в прихожей у нас светлый, красивый, качественный ламинат 32 класса, высокая степень прочности. Прихожая оклеена красивыми обоями под кирпич, очень стильно все это выглядит. Натяжные потолки с точечным освещением. Пройдем в комнату. Широкие межкомнатные двери, большие проемы. Напомню, квартира сейчас в процессе обустройства, поэтому здесь стоит закупленная уже бытовая техника для кухни, какие-то материалы, оставшиеся от ремонта. Не обращайте внимания на беспорядок, все это обустроится и уберется к моменту продажи. В комнате у нас такой же ламинат, как в прихожей, светлый. Комната оклеена красивыми обоями светлыми, потолки натяжные, установлена люстра и точечное освещение. Вот такая у нас установлена мебель под электронику, под телевизор. Уже стоит большой телевизор, подключен интернет и телевидение, большой диван. И вот здесь в нише, где сейчас хранятся все предметы для обустройства, можно вполне организовать зону спальни. Здесь прекрасно встанет большая двухспальная кровать. Даже рядом с ней может поместиться прикроватная тумбочка. Как вы видите, закуплена духовка уже в кухне, закуплена вытяжка. Там в упаковках еще какая-то техника. Здесь у нас сварочная поверхность. Покажу вам вид на комнату из ниши. То есть, смотрите, здесь организована сейчас зона гостиной. Поворачиваемся к ней спиной, и вот здесь ниша для зоны спальни. Вот таким образом расположила бы я мебель в этой комнате, ну а вы сделаете это на свое усмотрение. Сейчас покажу вам вид из окна. Вид у нас во двор. Между домами видно немножко море, с балкона море видно прям напрямую. Посмотрите, какой шикарный двор в этом ЖК. Какие красивые детские площадки. Здесь есть подземный паркинг, здесь есть спортивная площадка. Очень красивый ЖК, отлично оборудованный, здесь все для жизни. Но вернемся в квартиру. Сегодня в Анапе пасмурно и ветрено, несмотря на то, что сегодня 6 декабря, на улице 13 градусов тепла. Это очень тепло. В Анапе жить очень комфортно и зимой, и летом. 80% солнечных дней в году обеспечит вам прекрасное настроение. Вы никогда не будете мерзнуть. Вернемся в прихожую и пройдем на кухню. На кухне у нас пока живет только холодильник, но скоро здесь появится прекрасная кухонная мебель. Если вы приобретете квартиру до ее установки, то сможете повлиять на цвет, на фактуру, на количество шкафчиков, ящичков и прочего. На полу у нас здесь светлый ламинат, стены также оклеены светлыми обоями, прекрасный качественный натяжной потолок, точечные светильники, люстра. Уже установлен холодильник большой LG. Есть выводы под воду, под канализацию, под горячую, под холодную, есть розетки. И из кухни у нас есть выход на балкон. Не обращайте на внимание, на балконе еще не помыли окна. Это сделают в ближайшее время, когда закончат обустройство квартиры. Балкон у нас отделан декоративным кирпичиком. На полу также у нас плитка. Вот такое панорамное остекление. Вид у нас прямой. Также вот на детскую площадку. Вот туда, посмотрите, какой прекрасный вид на море. Представьте себе, что вы сможете пить здесь кофе по утрам, глядя на наше прекрасное черное морешко. Мешают нам, конечно, грязные стекла немного, но тем не менее покажу еще раз вам вид. Он просто великолепен, захватывает дух. Море прекрасно в любое время года. Вернемся в квартиру.
посмотрим на кухню от балконной двери. И пройдем в санузел. Санузел у нас совмещенный, отделанный плиткой полностью. Посмотрите, какой прекрасный, приятный цвет. Цвет просто радует глаз. Установлена большая функциональная ванна, умывальник, шкафчик с зеркалом с подсветкой. Уже установлен унитаз, стиральная машина, полотенцесушитель. Коммуникации в этом ЖК полностью центральные. Ванная комната просто великолепна. Цвет изумительный. Очень приятный для глаз. Представьте себе ванну, наполненную горячей водой, с нежной пеной. И вот такая прекрасная плитка вокруг вас с этим чудесным, замечательным цветом. Вернемся в прихожую и резюмируем. Мы с вами смотрели большую однокомнатную квартиру 44 квадратных метра на 3-м этаже в самом лучшем ЖК города, ЖК Резиденция Высокий берег. С вами была Ирина. Это канал агентства недвижимости Pride Pro. Если вас заинтересовала квартира, звоните, пишите, телефон прикреплю. Я на связи. Thank you.